Ребята, доброе утро. Мы с утра уже возле школы бегаем за палочкой. Да, Жорочка? Да. Слушайте, вытянул меня сегодня прямо из кровати. Надо ему срочно палочку это самое потягать. Девочки, у нас погода... Да, не кричи, не кричи. Пошли, давай, иди сюда. У нас погода такая себе, прохладная. Бери палочку, давай. Вчера мы были, я вам рассказывала, показывала вам видео. Были мы вчера в ботаническом саду. И чтобы вы понимали, это был кошмар, когда начался ураган. Мы уже вышли из ботанического сада, мы уже посетили ваш сад. Это такая торговая площадка, не площадка, ну да, они и в соцсетях торгуют. Ну, в общем, их павильоны торговые с растениями. Кто еще не смотрел, посмотрите наши видео. Эти очень интересные. Получилась такая спонтанная наша поездка в ботанический сад в нашем любимом городе. Сейчас как раз цветут сакуры, цветут ну, разные цветущие растения. Особенно меня очень поразили и в очередной раз впечатлили магнолии. Да, девочки. Вот все-таки меняется природа, меняется все вокруг. Жора, что ты там нашел? И уже у нас магнолии тоже могут благополучно зимовать, расти и цвести. Я сегодня вот так вот прям как есть, потому что скочила в штаны и побежала с Жоркой. У меня сейчас английский, девочки, понедельник. Слушайте, ну вообще, видите, какая хорошая погодка? Прям замечательная. С утра у нас 6 градусов. Ночью этот ураган. И вчера мы, когда ехали по Одессе уже в сторону дома, такой буревей начался. Я уже начала переживать и говорю мужу, слушай, говорю, это какой-то, говорю, что благополучно добраться. Потому что действительно, как и предупреждали, 20 метров в секунду, все просто вот так поднималось в воздух и все летело. Это прямо кошмар. Страшновастенько было. Люди на улице просто держались друг за друга и вот так с усилием преодолевали путь, чтобы добраться где-то до помещения. Ну, не все были готовы. И когда мы выходили из ботсада, люди стояли в очереди на вход. И я мужу говорю, слушай, люди, получается, пришли, и буквально через полчаса начался ураган. И мне стало прям как-то обидно за тех, кто пришел позже. Так что кто встает рано, тому Бог подает. К слову, о вчерашнем урагане вот такая ветка лежит. Вот мужчина ее тут убирал. Вот такое огромное бревно. Жора, идем сюда. Вот такое огромное бревно упало. И слава Богу, я надеюсь, никто здесь не шел в этот момент вчера вечером. И ночью, конечно, тоже, девочки, это все стучало в окна. Идем, идем, скорее, догоняй. Сейчас встретили своего зрителя юного. Бежал в школу. Привет тебе большой. В общем, мы сейчас нагуляемся, наиграемся, бегаемся с веточками, с палочками. И домой. У нас там уже приготовился завтрак, и мой, и Жоркин. Будем сейчас завтракать и начинать свой день с интеллектуального занятия понедельника английским языком. Девочки, ругаю Жорку. Припустил, сейчас вот на поводок его одела. Убежал от меня. Слышу, что что-то учуял. Я за ним, а там кусок колбасы. Дай бог, чтобы эта колбаса не была отравлена. Но он ее не съел, но в пасти подержал, облизывается. Ну, мы же голодные вышли. Я его не кормлю перед прогулкой. Капец, идем. Мог бы и поделиться. Девочки, кругом вот так вот ветки валяются. Видите? Мы с Жоркой идем. Это все убрать теперь надо. Слушайте, ну тут вот у нас лаванда.
Я вам показывала много раз, когда она цвела. Я вот все ожидаю. Я вот вспоминаю, когда она цветет. В июне или в июле, или в мае. Я с удовольствием бы поехала в Лавандию. И я хочу это запланировать. И пофотографироваться там в прекрасной локации. Здесь тоже у нас возле школы много лаванды насадили. Вышли с Жоркой на бульвар. Тут так непривычно безлюдно в 9 часу утра. Уже почти 9. Уже бегем домой. Пытаюсь его забрать, он не хочет. А, любимая ворона. Это она, Жорка? Ворона вон забрала себе там что-то вкусненькое. Ой, девочки, вечером здесь туса. А сейчас вообще просто никого. Только продавцы кофе. Баристо. Идем, Жор, идем. Что-то он там ищет вкусненькое со вчерашнего вечера, что осталось. Идем, голодный уже. Я тоже есть хочу. Пошли. Ага, там еще собака большая. Идем, идем, идем. Можешь сейчас получить. Идем, бы сейчас получишь нагоняй от собачки. В общем, короче говоря, надо быстренько убежать, потому что собака может тобой заинтересоваться. Да? Что-то с утра все попили дома кофе, наверное. Вчера уже сидела, редактировала видео с ботанического сада. Муж мне уже говорит: слушай, ложись уже спать, сколько можно. Ну, он свидетель тому, что YouTube это работа, девчонки. Потому что отснять даже вот такой бегущий по парку лайфстайл, все это смонтировать, привести более-менее надлежащий порядок. О, ага, чесанул. Там собаки гуляют, он тоже чесанул. А познакомиться. Ой, Жорик, а там большие собачки. Пошли. Жора, не-не-не, там большие. Большие, бойцовые. Нам Юриков. Так, не-не-не-не-не, Жора. Нам каких-нибудь маленьких Юриков надо. Это сильно большие. Иди знай, какая у них будет реакция на тебя. Подумают, что ты какая-то плюшевая игрушка. Девочки, эти каштаны уже скоро будут расцветать. Уже повыпускали свои свечки. В общем, так что так. Сейчас тоже смотрела видео. Женщина, блогер, ведет большое количество каналов. Она дизайнер. И рассказывала весь свой путь за 5 лет на YouTube. Сколько она прошла разных моментов. И приятных, и неприятных на YouTube. Ну, я вам скажу, я благодарна своему зрителю. Я вам благодарна, девочки. Потому что... И мальчики тоже. Потому что у меня очень лояльная аудитория. И я, хоть и встречаюсь с хейтом периодически, но это не в таких прямо болезненных... Видите? Скоро зацветет. Не в таких прям... Ой, я обожаю, когда цветут каштаны. Это не так болезненно, как бывает у более популярных авторов. Не, Жорка, не, туда мы не пойдем, там вороны дерутся, что-то не могут поделить, мы не будем им мешать, выяснять отношения. Девочки, все-таки нет воробьев. Муж смеется с меня, я каждый год вот наблюдаю, что голуби и вороны из парка вытеснили нам привычных воробушков. Популяция воробушков значительно уменьшилась. Представляете? Вот это просто... Я считаю, что в природе все должно быть в балансе. Но вот одни виды вытесняют другие. Виды, подвиды. И я как-то вот странно. Вот бывает даже вот раньше около идешь там по бульвару, там где лавочки, кто там, бабушки сидели, семечки щелкали, там какие-то булочки. И огромное количество воробушков. А сейчас нет. Ну, синичку зимой можно было увидеть. Ну, а сейчас вообще, представляете? Вон кидают стаканы. Вот попили кофе,
Ну и что бросили? Есть же мусорки. Вообще у нас чистенько. У нас убирают, и люди стараются не сорить, но все равно безответственные граждане оставляют после себя мусор. А вот смотрите, ответственные люди, вот кто-то посадил прям дубочек. Это же дубочек. И прям такие ясельки ему сделали. Ну, явно, что это не гор сделал трест. Но это дуб, да, девочки? Вот явно, что это кто-то из жителей, из жильцов посадил эту красоту. В надежде, что дерево пойдет. Или это не дуб? Что я плохо разбираюсь. Ну, хотелось бы, чтобы это был, конечно, дуб. Что дерево пойдет и вот будет вот много-много сотен лет расти. Жора, но он тебя совершенно не должен интересовать. Этот умный, важный птиц. Кроме ворон. У нас, кстати, девочки, вот буквально на днях перед похолоданием, надеюсь, что оно ненадолго, мы с мужем шли по Крымскому бульвару вечером. Шли мы сакуры смотреть. И мы посмотрели наверх. Чтобы вы понимали, сколько гнезд вороньих. Прямо целая колония. Просто караул. Вороны поселились прямо вот над бульваром. Муж говорит, это вот мусорки полнёхонькие остатков пищи. Это там в основном пластик. И они как бы поближе к еде расселились прям на верхушках деревьев. Это ужасно. Например, wear out, износить что-то. Его нельзя делить. Можно только wear out, он из трех состоит. Wear out of. И мы не можем его делить. Мы ставим дополнение только после него. Угу. А вот try on это делимый фразовый глагол. Можно да. Посерединке ставить, а можно и не посерединке. Больше всего вот этих вот делимых на самом деле. Их больше. Угу. Поэтому чаще всего мы можем его делить. И поэтому, уже возвращаясь к нашему предложению, мы можем сказать can I try this on this jacket и can I try this jacket on. Жорик. Влогся. Так, я вижу только влогся. Не спи. Девочке захотелось авокадо. Да, Жорочка? Жора авокадо не ест. Скажу, переживаю. Слишком холодно. А что переживаю? На лоджии холодно. Сегодня прям ночью проснулась и нервничала. Мужу говорю, надо что-то с нашей лоджией делать. Она вот как бы сделана, все нормально. И стеклопакеты стоят, но не нами ставились, а предыдущими хозяевами. Но здесь все свистит. И здесь холодно. Вот сейчас смотрю на верхней полке с открытой дверью 18 градусов показывает. Я переживаю за Кои. Ну, в общем, за всех переживаю. Ну, они, конечно, не заморозятся, но они сейчас в каком-то анабиозе, понимаете, находятся. В анабиозе. Это у меня моя сушильная машинка работает. И Жорка. Стираю Жоркины всякие там эти игрушки, полотенца. Стирала, сейчас сушу. Клешня! Клешня оторвалась. Вот видите, вот, если не видите, вот, не видите. Вот. Клешня-то осьминога. Клешня-то осьминога твоего валяется в сушилке. Представляешь? Ты догрызся. Короче говоря, я переживаю, что они все в таком ступоре, понимаете, в ступоре. Я не поливаю, хотя недавно поливала. Боюсь, чтобы не начали пропадать. Сейчас смотрела видео, девчонки там занимаются размножением орхидей. Они на цветоносах цитокининовой пастой мажут почки. И девочка говорит, понамазывала и похолодало. Слушайте, а Матильда растет. Матильда. Хоя Матильда. Ой, короче.
не поймешь, кому что надо. Хавортии мои Марина мне вот подарила. Что-то они так как-то повытягивались, девочки. Полить их, что ли. Я к ним отношусь как к кактусам. Вот это вот вроде неплохо себя чувствует, но вытянулась. А вот это, наверное, ее надо чаще поливать. У нее нижние листики посохли. Девчонки, я же это вот когда в ботаническом саду были мы в воскресенье с мужем. Жорика не взяли, никого своих не взяли. И там вот эти суккуленты разные были. Я как посмотрела, мама дорогая, они такие все разные, такие интересные. Девочки, миллион сердец дисхидия. Прикольная такая, гляньте. Как вам показать? Так, миллион hertz. Правильно я говорю? Hertz. Варигатная. Это такой маленький листик. И бывает, она дает листики прям, вот видите, белые. Слушайте, посмотрите, какой у нас вообще ветруга. Показывает сейчас 10 градусов. Капец. Холодина. И я что переживаю? Я жду, когда моя энциклия зацветет. Она выдала, сейчас покажу вам. Давно уже выдала чехол. И там что-то в чехле развивается. Вы видите? И что? И ничего. Сейчас холодно. И они все в анабиозе. Скоро буду ее пересаживать. Она уже вот рост, уже вот так, на краю горшка. Если следующий рост выйдет и будет прям вот вообще висеть в воздухе, буду пересаживать. Корней надавала. Там еще внутри кокос. Инциклия. Есть такая орхидея. Инциклия. Моя вителина, инциклия, у меня померла. Не смогла, девочки, я ее адаптировать. Возилась с ней, и все. Так, показываю вам частенько. Все жду от него приветик. Это мой дрезденский сувенир с выставки орхидей 25 года. Кстати, в следующем году, ровно через 11 месяцев, будет очередная выставка орхидей. Надеюсь, все будет хорошо. Не будет никаких кризисов нигде. Что мы сможем по миру передвигаться. Что у нас все будет хорошо. Что закончится война. Очень хочется. Но в любом случае, чтобы все состоялось, все срослось, смоглось, чтобы было здоровье, силы, в общем, отправиться на очередной праздник в мире орхидей. Девочки, жужжит моя машинка. Короче говоря, будет 25-я по счету выставка орхидей в Дрездене. Так хочется. Так вот, Линдли, это дендробиум, был приобретен мною, и с такими нервами я его везла, переживала. У меня не было никаких документов на растения. В багаже везла. Переживала, что на границе заберут. Скажут, либо съесть, либо выкинуть. Но он, зараза, не цветет. Вот уже год прошел. Он растит бульбы. Он не скидывает вот эти свои симпатичные листочки. Но пока не цветет. Я думаю, может быть, надо было, девчонки, его не поливать зимой, а я его периодически поливала. Ну ладно. Это ж надо уловить этот момент, что да как. Короче, я вам постоянно про него рассказываю. В общем, переживаю за свою лоджию. Ну что, вот это надо все, получается, сломать, и потолок, и стены, там гипсокартон, и пол разобрать. Вот там за гипсокартоном идет трасса кондиционера, вот там. И там свистит ветер мне. Вот что делать? И так не мы сделали. Так сделали предыдущие хозяева. И вот мы теперь мерзнем. Муж, конечно, говорит, ты что, свежий воздух, красота. Я, конечно, конечно. Так, девочки, все цветет мой красавчик.
Кто не любит орхидеи? Поднимите руку в комментарии. Сога Лоуренс. Сога Лоуренс, красавчик, да? Вот так вот. Нарядный. Вот он, сколько не цветет, он всегда вот такой нарядный. Так, все, девочки, бегу. У меня там суп поставила, бульон. И заварю себе чаек. Всех обняла. Девочки, сегодня здрасте вам тоже из сегодняшнего дня. У меня идея фикс. Пирог шарлотка. Я что-то вот решила так сделать. Яблоки пересыпала корицей и решила их прям вот вручную, чтобы уже конкретно был handmade. Вот так их расположить. Не перемешивать, не заливать верхним слоем. Короче, так мне захотелось. И варю, купили жорка зелень, зеленый борщ. У меня зеленый борщ будет со шпинатом. Так что быстренько готовим обед-ужин. Хотя смотрю по времени, что мы уже не успеваем. Так что всем смачного. Девочки, у нас уже тепло, на лоджии уже 20 градусов, я уже спокойна. Короче говоря, пирог запах. И готовлю последний аккорд для зеленого борща. Жорка тут под ногами ходит. Сегодня мы с ним зашли не ветеринарку, но мы в ветеринарку зашли. Я его записала на следующий понедельник на вечер к стоматологу. Вот эти молочные зубы. Он так разнервничался, когда я зашла с ним там в магазин, зоомагазин, и там ветеринарка. И вот эти запахи, видимо, его аж начало трясти. Когда я там все выяснила, записалась и прошла дальше, он успокоился. Купила ему, девочки, первый раз еще не открывала вот это гушка яловичи. Не знаю, понравится ему, не понравится. Надо что-то грызть ему. Вижу, что есть у него такая потребность, хотя... Но зубы у него все не выпали. И знаете, что я еще купила? Я так долго сомневалась, собирала мнение. Ему понравилось. Девочки, вы знаете, что это такое, у кого есть собачки. Ну, я вам скажу, сказать, что оно прям сильно вонючее, нет. Бычий. Он с удовольствием его грыз. Он просто с удовольствием. А мне девчата сказали, говорит, Аня, говорит, смотри, потому что, говорит, мужское вонючее, в том месте, где ты, где он будет грызть, оно будет сильно, будет вонять. Нет. Мне показалось, что оно вот чем-то вот как сухой рыбой. Ну вот что-то вот такое. Может, мне такой попался, может, тем сильнее воняет. Ну, нормально. Потом открою ушко. Не хочу вскрывать упаковку. Ну, такое вот ушко. Не знаю, понравится ему, не понравится. Я сегодня ему больше ничего не даю, потому что пускай он с тем вот разберется. И, короче. А молочные зубы так у нас и не выпадают. 4. Насчет стерилизации мы все никак не решимся. Вот сегодня опять он гулял с мальчиком 4-летним. В смысле, щенок, ну, уже с собачкой, этот самый мальтезе. Она говорит, у нас не стерилизованный, нормально, все ведет себя хорошо, все у него прекрасно, говорит. И как бы одни за, другие против стерилизации, не знаю. Не знаю, в общем, сходим к стоматологу, там будет видно. Но я спросила, говорю, какой наркоз? Все-таки общий. Они тоже используют в этой ветклинике. Вы все ее знаете, у нас на Заболотного. Они все-таки используют местный. Ну, там зубы хорошо стоят. Это может, если они шатаются, тогда там брызнут чем-то. Так, это я тут шинкую белочки, желточки. А здесь у меня смесь петрушка, укроп, зеленый лук. И я ложу в зеленый борщ шпинат. Ну, вот так. Потому что желудки у нас очень
такие чувствительные. Я, знаете, что еще сделаю? Я добавлю буквально столовую ложечку рисика в этот супчик. Ну, зеленый борщ, зеленый суп, все по-разному говорят. Так, чтобы не переборщить, ну, 1,5. Сейчас помою в 4 водах и добавлю. Ах. Короче говоря, девчонки, вот такие дела. Потеплело, все хорошо. Привет вам с сегодняшнего дня. Это я целую неделю собираюсь публиковать видео, и все некогда. Мне некогда. Но мне очень понравилась наша поездка в Батсан, хотя там пишут ребята, девчата, ой, ужас и кошмар. Девочки, у нас вообще везде ужас и кошмар. Война. Ну, нельзя на все на войну списывать. Я всегда говорю, в пример ставлю Харьков. Они молодцы. Они, конечно, еще хозяйственники такие. В Одессе всегда у нас было, не всегда было чисто. Так что, ну, что маемо, то маемо. Что делать? Конечно, хочется, чтобы все было круто, красиво, на уровне. Ну, мы же сами такие, знаете, ходим, мусор оставляем после себя. Ну, что говорить? Наш город — это мы. Вот какие мы, такой и город. Понимаете? Нельзя ждать, что кто-то вот придет и все тут сделает за нас. Надо как минимум за собой стараться убрать. Так. Тогда и парки, и скверы будут чистые. И надо, конечно, это прививать молодежи. А то после того, как они погуляют на детской площадке или где-то в парке, ну, сами понимаете, остается очень много всего. Сегодня, кстати, смотрю, возле школ прям субботники стараются, высаживают с учителями, с родителями. Мой тоже ходила на прошлой неделе. Высаживал, это я добавляю рис промытый. Высаживал какие-то кустики, что там делали, обкапывали деревья. Я всегда за. Говорю, обязательно иди, обязательно поучаствуй. Это мы тоже, я помню, у нас практика была, помните, в школе? После школы, после окончания учебного года у нас была практика весной, весенняя практика. Мы, что мы делали? Сейчас помню. Значит, весной мы могли работать вокруг школы на клумбах, и у нас еще были огородики. Там таблички с растениями, и мы там что-то это вот. Если договориться руководство школы, то с колхозами раньше были колхозы, совхозы, там хозяйство. И мы ездили даже в поле. Помню, сапочка у меня была. И мы, помню, прорывали даже, нам сказали прорывать капусту. Мы прорывали, вот так ряд тебе дают. Все в сурепке, все желтое. Ты этот бурьян вырываешь, и ты должен еще сделать расстояние между капустой. Я помню, на капусту ездили. Помидоры нет. На капусту. И просто сапали. А что мы сапали? Ну, помню, так нравился результат нашего труда, потому что, когда мы уже собирались домой, вот нас привезли, было вот такое желтое поле. А мы вот прошлись по одному ряду. Потом, кто отставал, те, кто вперед пошел, они с обратной стороны помогали отстающим. И так уже уезжаем, смотрим, а тут такой клапоть остался чистый. И стоит культура, которую мы сапали. А, подсолнечник мы сапали. Угу, да, подсолнечник. И так было прям видно результат труда. Тут все желтое, а тут наш кусок чистенький. А когда начинался учебный год осенью, мы ездили, по-моему, месяц сентябрь. Помню, на грузовых этих машинах пацаны нас подсаживали. Помните, кто ездил
Напишите в комментариях, вы ездили работать в совхозы, в колхозы, помогать. Мы там какую-то денежку зарабатывали, я помню свои 6 рублей. Только я не помню, они были за сапанку или за уборку, не помню. Дали их там через год. Они так мне и валялись, как сувенир. По трешке. 6 рублей. Рублей там. И мы убирали, помню, собирали помидоры. Что мы еще собираем? Ну, снова помидоры. Помидоры, стояли ящики, мы собирали в ведро, потом в эти ящики наполняли. А, еще на яблоки ездили. Да, это уже поздняя осень, наверное, в сады ездили на яблоки. Там рядом была бахча. И мы после того, как яблоки собрали, а яблоки мы собирали, стояла такая машина. Мы туда прям, оно видно на Польвидло шло. Мы прям ведрами пацанам давали, вот мы тащим это ведро, и они туда просто вот засыпали. Такая насыпная какая-то была машина. Я не знаю, как они называются. Так что вот так. Детей, конечно, надо к труду приучать. Сейчас такого, конечно, нет. Ну, хотя бы пусть там возле школы что-нибудь там посадят, какие-то цветочки, прополят там что-то, какой-то саженец воткнут. Это все нужно. Так что вот так, ребята. Сейчас покажу вам пирог. И всех обняла. Ой, может, рано еще? А, не, нормально. Самый раз. Не хочу его вытаскивать, но сразу вот так пудрой его присыплю. Он чуть-чуть остыл. Ай, мало отрезала носик. Надо, конечно, вот эту вот сеялку-веялку через ситечко. Ну, я так чуть-чуть. Много не буду. Припорошим цукровой пудрой. Такой чисто домашняя выпечка. Кофеек погонять. Жорка пошел куда-то. Так. Ну, было бы красивше, если бы так, через ситечку. Ну и так хорошо. Раз-два и готово. И приятно попить чаек. Всем смачного. Девочки, 4 яйца, стакан сахара, стакан муки. По-моему, 3 яблока, немножко корицы. А что еще? Я сказала 4 яйца, да? Да, взбиваем 4 яйца со стаканом сахара. Потом постепенно вводим стакан муки, такой же, как и сахара. Смазываем форму растительным маслом. Я, конечно, думала сделать в форме от кекса, но решила сделать сковородочки. Такой вот. У меня есть такая сковородочка берговская, у которой снимается ручка. И, в общем-то, красота. Мои будут сразу здесь резать. Она уже старая форма, поэтому можно аккуратно резать прям в форме. А может быть, вытащу, не знаю. Посмотрю. Если получится, то вытащу. Вытащила. Вот такой вот получился. На мясике. На мясике.